Можно вас поближе? Да. Я без микрофона выдачу. <laughs> Уважаемые жильцы, вторую часть мы сейчас с вами проведем нашего собрания, которое состоялось неделю назад. Мы обещали вам такие вопросы, которые вы нам задали, ответить по возможности. Игорь Степанович, именно он максимально проработал все те вопросы, которые вы нам задавали. И Маленькая ремарочка. Огромное вам спасибо, что вы инициировали. Правда, вы немножко нас не то что врасплох застали, мы немножко не готовились, в силу понятных причин, вы уже знаете. Но вы э, своим действием подтолкнули нас, чтобы мы углубились более серьезно в эту тематику. Спасибо вам. И я передам слово Игорю Степановичу, заместителю по хозяйской деятельности. Он ответит на те вопросы, которые перед, ним, перед нами Чепскую и Рады поставили. Пожалуйста, Гестер. Во-первых, значит, с Павликом, как я обещал, я встретился по ПТФ-1. Значит, это житловые будыночки. Я видел своими глазами акт на право властности. То есть, это житловые будыночки у Значит, если у кого-то есть какие-то сомнения по этому поводу, пожалуйста, Павлику, он вам все расскажет, покажет, вы там были, вы это знаете. Я не буду сейчас по ПТФ-1 ничего такого рассказывать, потому что неприятные вещи могут вылезти. Значит, второе, по котельной. Значит, вот этот страшный тариф, который вам предлагался, он ни на какое затверждение не подавался по той простой причине, что котлы э, выкрустованы из-за Но Вот два акта, я, я принес вам копии, просто выдали акт о запрете эксплуатации этой котельной и у вас отопление центрального в этом году ну, в этот отопительный сезон не будет. Лучший выход этого СББ, конечно. Ну, переходим к вещам неприятным, наверное. Или ну, необходимым все равно. Это как лекарство. Значит, господа жители, у меня вот в руках есть два списка. Один из прописанных, наверное, вот тоже. Ну, не прописанных, а зарегистрированных Их есть у нас 277 человек. Значит, в гуртожитке на Пушкина 5 прописано, то есть зарегистровано сейчас, не прописано, 277 человек. Коммунальные услуги оплачивает другой почему-то список, состоящий из 227 человек. Вот, то есть 50 человек не платят ни за что, но они здесь зарегистрованы. Общежитие на сегодняшний день вот насколько я знаю, ну, Александр потом расскажет, наверное, последняя бумажка э, регистрации вчера уже была завезена и да, вот, да? да. так что этот процесс тоже пошел, он работает. Нам осталось с вами навести порядок в сфере коммунальных услуг и оплату за них. Значит, есть разрахунки. Предлагается, во-первых, вам предлагается э, справедливая цена, такая, которая Давайте ее сейчас сформируем. такая, которая устроит всех. То есть, что вы хотите иметь, какие услуги, и за которые вы готовы платить. То, что не нужно, будет отброшено. После того, как э, мы здесь сформируем какой-то этот ваш тариф, мы его подадим на выкунком, он будет соответствующим образом разработан, затвержен. И вы будете... Вот это 2-3 месяца. Основная суть изменений заключается в том, что платить мы будем не по счетчикам, которые у вас стоят, и нигде они не зарегистрированы, и нигде они не числятся, никем не опломбированы, и представляют из себя просто такой внутренний учет. Здесь есть два официальных счетчика на этом здании. Это счетчик на воду, общий, в одной счетчик на воду, по которому происходит расчет подачи воды в общежитие. По этому же счетчику происходит расчет на воду ведведения. Правильно? Да. И счетчик на электроэнергию. Один в одной, который вот стоит на входе. И по этому счетчику происходит расчет вашей всей оплаты коллективной за электроэнергию. Поэтому э, считать будем за квадратные метры жилой площади. Те, которые занимают. Кто занимает там 10 квадратных метров, будет платить, ну, условно говоря, там 300 гривен. Кто занимает... 30 квадратных метров, будет платить 900 гривен. То, до э, лета месяца железная дорога каждый месяц, то есть каждый месяц, каждый год компенсировала ваши вытраты где-то на полмиллиона гривен. Каждый год списалось полмиллиона гривен на это здание. Теперь этого не будет, нету этих полмиллиона, ни у кого нет. За что списалась? Ну, не знаю, за неуплату коммунальных да. ну, за ну, какие-то... А меня мало волнует, я платила за все услуги, за электроэнергию. Ну, значит, за, воду, за ваших платила. соседей кто-то... Но... а почему вы должны страдать за кого-то? Вы, должны... вы не должны ни за кого Но, страдать. Получается, Каждый так. будет платить только за себя. <как> Давайте действовать по закону. Значит, у кого будет зарегистрированный счетчик, любой, на воду, электроэнергию зарегистрировать ну, С договором отдельно. Кто Давайте будет платить по этому да, счетчику? У кого не будет такого счетчика, извините. Ну, Совершенно Я Мы не можем на сегодняшний день зарегистрировать да. ни один лечебник. Здесь скуччим. Здесь Що якщо там у переліку документів? Якщо подивитися юридично обґрунтовано є перший документ, який дає надається особою для реєстрації лічильника, це свідоцтво на право власності. Да. У нас їх немає. Совершенно Ми не можемо за нерозуміти Я, влізки, раз, власності, я, власності, я ще раді, раз вам видите? напоминаю, ви жвиті ваші житті. Они вы в собственной были, квартире. Вот когда вы будете жить в собственной квартире, приватизируйте комнату. Вот тогда, пожалуйста, тогда ставьте счетчик и платите по счетчику. А до этих пор у вас нет легальных счетчиков. Ни одного. Есть два Хорошо, легальных счетчика. Готовы документы для того, чтобы можно было приватизировать. На регистрацию подан вчера подан. последний папере. Когда будет закончена эта процедура, процедура это что? недели две. Дальше, пожалуйста, у всех есть конституционные права. Приходите, заявляете свои права, я хочу э приватизировать свое жилье. Смотрим ваши документы. Вот эти списки я не зря вам показал. То есть кто проживает и кто платит. Может... Обжать это когда вы обращались? Когда я были? ходила к Ильяну, там тук были который... Все, понятно. То есть ту каденцию. Да. Все, извините, можно будет нести ответственность за да. свои дела. Хорошо? Вы нет, будете нас не спрашивать. Нет. Все, мы сделаем выводы. Все, понятно. Просто... Спасибо. Да, просто... Вы абсолютно правильно. Все я хочу допомогти сказати, що, э, що ці лічильники, які встановлені, да, це не то, що люди там спеціально взяли, там самі встановили, бо им похоча. Тут було прямо слово. Да. І от то, що ви сказали, нелегально. Я тоді говорила 2-3 роки назад в Ключинське, Катерина Она була тут. Я їй казала, передайте Павлику. Ці лічильники, я я вам скільки разів казала, Встановлюються нелегально, незаконно, ми не маємо права, вони не будуть не зареєстровані. Но людей просто примусили тим, що почали електроенергію, яку тут використовували, вахтери, непонятно хто. Списують на людей. І люди змушені були поставити лічильники, тому що суми були отакі. Тому хотілося б, щоб ви сформували свій тариф. Тобто ті услуги, які вам нужны, будуть включені в этот тариф, ті, які ви отбросите, не будуть включені в этот тариф. Но, надеюсь, это понятно. Дальше это будет разработка, оприлюднение, обговорение и затверждение выконковым. Как только это выконковым затвердится, то с какого-то числа мы переходим на этот новый тариф. За это время со списками разберемся. Ну, во всяком случае, попытаемся разобраться. Объективно, объективно сейчас сложилась такая ситуация, мы за чужие ошибки отвечать не собираемся, я вам сразу говорю. Кто кого не прописывал, кто кого прописывал, мы сейчас здесь разбираться не будем. Это индивидуальная работа. Значит, если э, там как, какое-то нарушение закона было, значит мы его исправим. Если не было нарушения закона, ну извините, это что-то желание, нежелание, это уже такой совсем десятый вопрос. Это мой на вас право наближается. Да? То есть кто-то будет что-то приватизировать, чтобы там не было судов. Все должно быть справедливо. На то единственный ваш постачальный послуг любых тарифных, любых коммунальных послуг, это ПЖКХ хатиса. Вот экономист этого ПЖКХ КХ посчитала, сколько стоит какая послуга отдельно. Из расчета на метр квадратный жилой площади. Жилой. Что? Мы уже так платили. Это правильно. Так и должны платить любые общежития. Я вам буду зачитывать, э, называть цифру. Вы должны понимать, что цифра ориентировочная. То есть э, это порядок цифры. Да? То есть если там, допустим, 16 копеек, то есть может быть 17, может быть 15 э, перерасчете. Где-то будет фиксировано. То есть, ну давайте так. Вытраты на прибирание при будинковой территории. Что имеется в виду? Так, имеется в виду Четыре дня по четыре години в месяц два уборщика прибирают прибудинковую территорию. Понимаете, да? Что это такое? Это полдня, один раз в неделю. Два человека приходят. Раз в неделю, два человека пришло в жилетках, с ведниками, с лопатами. И полдня поубирали прибудинковую территорию. А площадь ее какая? Кто определил площадь прибудинковой территории? Площадь прибудинковой территории определена с видно паспорта этого общежития. Паспорт – это не документ на землю. Вот земельник пусть скажет, каким документом определяется площадь прибудинковой территории? Давайте мы сейчас, я закончу, говорить. два человека один раз в неделю полдня убирают вокруг вашего общежития. Это стоит 16,4 копейки с метра квадратного. Но опять же, я извиняюсь, вы можете и не иметь этого уборщика, да, вы принимаете и говорите, на нам не надо вот это делать. Да. Да. Все, раз пожалуйста, не мы не эту услугу надо. убираем. Тут просто <связано надо <связано знать, <связано. <связано. Уважаемые, мальчики, чтобы вы понимали, думали. мы вам сейчас расскажем. Оставим документы, вы их обработаете, подумайте, еще раз соберете, вынесите какое-то коллегальное решение и подадите нам. Сейчас мы озвучим те моменты, которые мы можем... Простите, а можно спросить? Как Когда он экономист, каким образом насчитывал вот этот тариф. Расскажи. Не-не-не, я знаю, я знаю, где, где в этом подлоге, где она поступила неправильно. Вы можете сказать где она поступила неправильно, да, да, я не собираюсь этого ну, делать, я это верю экономистам. На квадратный метр, то есть на человека выходит, да, 16 копеек? Нет, нет, не, на квадратный метр. На на нет. Нет, нет, жилой площадь. площадь. вы меня, вы меня не внимательно слушаете. У у вас 10 квадратных метров жилой площади, вы будете за... Запр... прибирання прибудинкової території платити 16,4 копій. копійки. Якщо хочете. Тобто у вас вийде рубль 64 10 за 10 метр. метрів. Водопостачання Водопостачание. Так что это входит? и все, Игорь Степанович, это все? Что? В квартплате это все? А что, у них вода входит в квартплату? Нет, у них все входит, у них нет квартплаты. У них есть плата за проживание. Это общежитие. А чему вода входит туда? Почему не отдельно? Вода входит. Чекайте, зараз вы читали, Игорь Степанович, сейчас вы прочитали предложение по обслуживанию будинку-то прибудинковой территории, да. так? Туда входит одна послуга? Да. Всего одна? Лариса Викторовна, вы либо снимаете, либо слушаете. То есть Лариса Викторовна по-любому виновата? Вы либо снимаете, либо слушаете. Я вам задала простой вопрос. Простой вопрос. даю простой ответ. в обслуговывании квартир мы сейчас формируем плату за проживание в общежитии. В котором есть туда? одна послуга? Тут Нет, есть а много послуг, вы одно говорили. Но будет. теперь второй вопрос. Водопостачание у них входит в обслугование да. Ну вот да, это да, непонятно да, было да, просто. Не Ни раз, у кого же да, так не, дел... не сделано. Да, да, Вода да, же у всех да, отдельно. Да, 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 еще да, еще да, раз объясняю. Да, у вас да, все да, послуги коммунальные да, осуществляет да, одно предприятие. Поэтому у вас не будет разбита отдельно вода, отдельно газ, отдельно свет и так далее. У вас будет квадратные метры, квадратные метры и практически фиксированная сумма, практически фиксированная. Почему практически я вам сейчас объясню? Вот на примере платы за водопостачание. Я вам говорил, что это порядок цифр э, определяет, эта цена определяет порядок цифр. Порядок. Но ни в коем случае не конкретную цифру. То есть, вот смотрите, дальше водопостачание. В водопостачание входит, собственно, водопостачание по тому лечильнику, который у вас находится да, общий. И обслуговывание внутри будинковой системы водопостачания. Но здесь Нет, да? только водопостачание, Следующий. но здесь учитано только само водопостачание. Значит, в жовтне 892 метра кубических, в листопаде 903. Вот выведена средняя э, сумма, э, под, ну, собственно, суммирована, поделена на 2, поделена на квадратные метры э, житловой площади. Получилось 3 гривни 39 копеек. Квадратный метр. Квадратный, метр. квадратный метр. Это водопостачание. А да. на них пришло на семью. Нельзя обсчитывать. У вас списки не совпадают. Списки проживающих отличаются от списков тех, кто платит послуги коммунальные. Поэтому единственный критерий, по которому общежитие всегда считалось и будет считаться дальше, это квадратные метры занимаемой площади. Как можно работать на квадратный метр и воду, и электроэнергию? У меня живет два человека. А в кого живет шесть? Ну, селить шесть. Ми, Ти, що? Це, що? Це, ви не говорите дурне, тому що це буде неправильно, люди на це не підуть. Ні, значить, не підуть. В першу чергу, першу чергу треба буде зробити оті ті документи, які дозволять нам приватизувати наші кімнати. Освітлення освітлення мається на увазі все освітлення, тобто вся електроенергія, той лічильник, який ви ага. е, маєте слухайте, е, слухайте. Е, слухайте. ну я підний подібний. Так, и электромонтер сюда еще входит. Значит, электромонтер э, в общем всего стоит вам 130 гривен совсем в месяц. Э, а электроэнергию спожилы э, в жовтне 24 тысячи 30 киловатт, а в листопаде 36 180 кВт. И общая, значит, по 45,6 копейки у вас считается 12 гривен 51,7 копейки за квадратный метр. Ігор Степанович, а чому електроенергія їм не дається окремо сама по собі? Чому вони самі не закручають договори? Ну і що? Йде Ідет... одна людина, йде там, І... Ну чому на коммунхостцев вишаты? Шесть людей, чому один должен зажить? Я вам объясняю уже кілька разів, объясню ще раз по той простій причині, що у вас список проживаючих. Значит, надо їх зашивати і вигнати тогда за це общежитие, кто здесь не проживає. проживает. никогда не верила в жизни. Ни вода, ни электроэнергия. Те, которые прописаны в общежитии, не живут, пожалуйста, им верьте, либо звоните, пускай и другие платят. Человек, который закрыл свою комнату и ушел отсюда, вынужден будет платить. Комнату закрыл и ушел отсюда. А здесь не живет. Ему будут приходить счета, и мы заставим его платить. Об этом идет речь. Или он будет платить. Он не проживает здесь. Как он это будет у него ордер. У него Но Ну, квартирах же не платит человек живет. В квартире платят. Вы уходите У вас есть счетчик. У вас есть приезжаете с отпуска, вы же не платите ни на что. Только за то, что вас есть счетчик. У вас есть платите. есть счетчик. Еще раз повторяю. А в вы... квартире тоже счетчик есть. Правильно, в квартире есть счетчик. У вас нет счетчика, нет. у вас счетчик входной. Ну, значит, давайте нам разрешение и их уже оформить, эти счетчики. Вам Почему? не нужно никакого разрешения Но для этого. Надо, вы можете пойти там, это сделать. Нет, нужен вам комендант нет, или нет? нет? Не нужен. Нет. Ну, комендант бы вам стоил одну гривню 24 копейки а, с а квадратного, а вот квадратного метра. Прибирайте два человека. Нужны вам помещения? Чергові гуртожитку. Потрібні вам чи ні? Увага! Чергові гуртожитку. А обов'язки, які Ну, це чергові? Ми за ці гроші ставимо двері, броньовані, нормальні, з замком зробимо нормальний цей, ми поставиться відеокамера за ті гроші. Все, и каждый будет... Всего того, что я прочитал, с комендантом, с уборщиками, с актерами, со всем, что я вам прочитал, это сумма 35 гривен, 71 копейка с квадратного метра. Будет зарегистрировано за коммунальную властницу по закону это дается 15 рабочих дней. Після цього ми вже можемо говорити про будь-яку приватизацію. Приватизація це не є щось незрозуміло, ще є постанова, яка регламентує повний порядок. Тут Нема проблеми. Кожен хто має право і хто має певний перелік документів необхідний для приватизації. Всі приватизують свої кімнати. Тут не треба з цього шабаш робити, що приватизація. Всі по закону мають право і всі виконують, реалізують своє право. Тому чекаємо буквально ну, 15 робочих днів по закону. Для того щоб реєстраційна служба надала документ про реєстрацію гуртожитку за комунальною власністю. Тобто тут є питання надання мешканцям гуртожитку ліжко місця, а ліжко місця по закону не підлягає приватизації. Пит... секундочку. Просто щоб ви мали на увазі. У нас є дуже багато кімнат, шість де видавалися кімнат, ліж... ліжко місця. місця. Це, кімнат, це питання треба, хто не проживає там, хто мені років, розумієте? Ну, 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 бо потім будуть питання, і ну ну дивіться, питань буде багато. нас цікавить тепло. Так. Нас є завжди при міській раді, є у нас е юристи, але ну, не мали права вони на зимовий період відключити тепло, просто людей. Ну, нас цікавить тепло Дивіться. мене. Ми я ну, так на... Ну тут же бу п'ять. Ми не можемо дати в суд. Не мали вони права відключити. Чого вони зроблять? Вони не зроблять нічого. Тому вони? вони нічого не зроблять, тому що нас ніхто не захищає. Тому да. вони нічого Дивіться. не зроблять. Дивіться. Дивіться. Стоп. Дивіли, Стоп. Дивіли, Дивіли, Диві. Ми говорили багато разів про з тобою, про те, що це буде на весну проблем і ще більше. Тому, що Всі знають, які в нас балкони роблять. Да. Це що? труби промерзли. Надя, так, промерці, Надя це це. Я пропоную другу ситуацію. Нас є Значить, чого? Ми тут перетаєм. Ми, ми говоримо про тарифи. Нас цікавить тепло. Зараз нас на, не на, мали на, на, права на залишити. Зима. Будинок людей не виселяють із короткі квартиросйомщики та, не виселяють, не ми мають ми права прийду, виселити. А ми тут всі стоїмо і говоримо, що змелимо, мелемо, мелимо й мелемо. А тепло де є? У нас, нас є юристи, які можуть подати відповідну заяву.